возьмем пожелтевший листок. В нем два десятка написанных строк. Дышат любовью письма с войны. Порохом боя пропахли они. Годы прошли, но не можем забыть письма с войны, помогавшие жить. Письма суровой военной страды, в них боль разлуки, отзвук беды. Письма молитвы донес почтальон. Их сохранили до мирных времен. Выстоять в грозных сражениях помог тонкий, давно пожелтевший листок.